Андреевичем познакомились на киностудии, где должен был сниматься фильм о нем. И тут я немножечко переутомился, видимо, перенервничал. У меня поднялся там сахар в крови и так далее. И мне Валерий Евгеньевич посоветовал стоять возле определенной липы, где я провел несколько месяцев, каждый день по 15 минут. И сейчас, в общем, выгляжу неплохо. Иногда пошаливает сердце, но я думаю, если я обращусь к Валерию Евгеньевичу, с этим тоже все будет в порядке. Я рад, что этот вечер проходит в этом зале, потому что, следуя, опять же, теории Храпова, я говорил, мать, да, я говорю, я создам книжку, которая пойдет весь мир, это будет бестселлер и так далее. Она не верила. Поэтому я уже давно не обижаюсь на тех людей, которые как-то меня не воспринимают там, или так снисходительно говорят, да, любопытно, интересно. Ну, всего-то навсего. Ну да ладно, бог с ним. Так вот, о том, что дает эта книжка практически любому человеку. Вот тот самый Артем Крапов, вот он теперь тоже у меня вероотступник, вот он теперь стал писать замечательную музыку и уже выступает в качестве салонного композитора. Вот в салоне Алисы Борецкой, может быть, кто-то пришел, и вот вы его слушали, замечательные вещи пишет, он уже, так сказать, не мне помогает, а больше я ему помогаю, вот, в качестве режиссера, постановщика. Но сейчас приходит вот ко мне уже как к экстрасенсу, там, значит, целителю и так далее. Но целителем я стал тоже благодаря этому открытию, благодаря Артему. Значит, когда я вот простудился, и он мне так это иронически заметил, что ты основоположник новой медицины, сам себя вылечить не можешь. Я говорю, ну понимаешь, статистика нужна, вот надо рассчитывать, высчитывать. Я говорю, ну ты мне предлагаешь все равно, что сказать, что ж ты как не летаешь на самолете-то на своем, без бензина. А потом я подумал, а что, собственно, с бензином-то и на самолете? Циолковский давно говорил, ребята, надо летать на дирижаблях. Это гораздо экономичнее пользоваться аппаратом, что легче воздуха, чем аппаратом, который во много раз его тяжелее. И мы с ним отправились на холм, значит, на соседнюю улицу, погуляли, я гляжу, у меня сопли стали исчезать там. Ну, это вы прочитаете, там, я потом поехал, значит, под Звенигород, погулял там тоже на холме, и вернулся здоровым. И суток не прошло, простуда исчезла. Потом Артем заболел, я с ним отправился, да, где моя драгоценная супруга Татьяна Владимировна, которую я приучил схему держать. Татьяна Владимировна, вы где? Нет. Нет ответа. А где схема? Не схема нужна. Ну так вот, она не пускала. Куда, как мороз 20 градусов, у ребенка температура 39, а ты его тащишь, значит, на этот холм. Вот, ну, мы с ним по-мужски, так сказать, договорились, вот, и с женщинами разобрались. А дальше пошло же самое интересное. Значит, я приучил себя, так сказать, вот страдая гипертонией, я приучил себя правильно ставить кресло свое. Ну, поскольку я пишу, в основном за машинкой работаю, отодвигал там, магнитики переворачивал, такой вот обыкновенный канцелярский чемодан, как я показывал в передаче, там, крутил и так далее. Ну, надо будет, потом я еще покажу эти незамысловатые приемы. Вот. А дальше пошло все интереснее и интереснее. Значит, в итоге я настолько очистил свой организм, что стал спокойно воспринимать организмы других людей. Но это произошло благодаря Александру Минасовичу Чентемирову. Значит, вот на соседней улице, улице Воровского, шла тоже съемка телепередачи для телевидения России. Значит, вот внутри это что такое? Это Северный полюс, яма. А здесь Южный полюс, Антарктида, холм. И процессы, происходящие внутри этого стаканчика, и снаружи этого стаканчика, противоположные, противофазные. То есть, соответственно, если я
живя вот в низине, заболел и отправился на холм, я стал выздоравливать. Просто как дважды два. Но если посмотреть дальше, что это такое? Это купол храма, правильно? И это каска воина. И это вот, значит, бюстгальтер женский, который одевается, понимаете? Там и тысячи других вещей. Пельсовка, вот, тибетейка. Не случайно все. Все не случайно. Ну вот, а фокус я показывал такой. Вот эти биолокационные рамки, с которыми меня когда-то научил мой ученик, значит, Дима Нечушкин, работать. Работать с ними достаточно просто. Ну вот, видите, вот если мы пойдем, вот мы убираем линию разлома. Так? Вот дальше видите, поворачиваемся на меня. Да? Да. Ну, а дальше что значит? Так. Ну, что это значит? Это значит, вот есть такие места, вот где, смотрите, видите? Вот брошюрку купили, там прочитайте. Видите, куда бы я ни повернулся, они параллельны, видите? Вот, значит, соответственно, вот здесь находится благоприятное место. Вот мне было не будет приятно, я что, микрофон передвинул? Не режет вот этот вот ряд. Я отсюда отошел. Значит, здесь, вот здесь я буду терять здоровье, а вот здесь я его буду набирать. Понятно? Понятно. Так, а теперь кровать ваша стоит. Вы треть жизни вы проводите на кровати. Правильно? Больше. Вот вы поставили ее не туда, куда надо, и треть жизни вы работаете против жизни. А я поставил туда, куда надо. И треть жизни у меня работает на мою жизнь. И так далее. Так вот, ну вот я показывал этот фокус. Значит, с этой же формы. Ну, допустим, вот у меня рамка, да? Вот я так одеваю, видите? Вот снял. Вот опять. Вот опять. Понятно, да? А что непонятно? А что объяснять? Что объяснять? Ситуация меняется. Ну, опять попался, обязательно надо, когда хорошая, когда плохая. Вот обязательно вы скажите мне. Так, вы извините, я тогда вам скажу. Значит, про первородный грех сразу. Значит, первородный грех, знаете, да? Ева украла плод с древа познания. Или, как я по-другому говорю, халява. Да, знание было добыто не ей. Она взяла и его использовала. И теперь люди этим первородным грехом, из которого вытекают все остальные грехи, поэтому он и грех первого рода, пытаются этим пользоваться. Говорят, вот давайте мы тибетскую медицину возьмем, замечательная медицина, там не болеет никто. И давайте сюда, вот к нам, в город Москву. Я говорю, ребята, давайте еще привезем тибетские горы, Нагорье, воду тибетскую и много чего другого. Давайте мы не будем прикладывать своей головы, а вот так вот возьмем и украдем. И как все будет хорошо сразу. Значит, когда меня спрашивают, дайте практические рекомендации, я говорю, могу дать только 2 рекомендации на всю оставшуюся жизнь. Первая, говорю, и обе не мои. Первая от Гераклита, 2500 лет, все течет и все меняется. И вторая от Гегеля, истина конкретна. Значит, я уже вам объяснял, для меня, значит, вот когда показания этой рамки, вот это для меня благоприятная польза. Значит, если я вот так стаканчик одену, мне поплохеет. Понятно? Вот. А как вам, не знаю, может кому-то и похорошеет. А если я стаканчик вот так переверну, видите, наоборот, стало лучше. Вот я показываю этот фокус, подошел, значит, человек, который представился экстрасенсом. Я ему сказал, что много тут всяких вас вокруг меня ходит. Он говорит, вот там редакция журнала «Чудеса и приключения», 3 номер, 92 код, купите, пожалуйста. Прочитайте, чтобы я вам все не рассказывал. Вот, а потом позвоните. Он позвонил, и мы с ним проговорили 3 часа по телефону. Оказалось, что мы вообще, так сказать, ну, одного возраста люди. Вот, точно так же в 88 году у него резко поменялась биография, как и у меня. Ну и так далее, и так далее. А дальше потом я ему рассказал историю, как я ездил, значит, вот, мы ездили проверять дом блока, который все время горит и не восстанавливается никак. Значит, и заболел. Я там вот лазил вот по этим разломам, там огромный разлом. Значит, вот там где в рамке вот так стоят, понятно? Вот я. И
и заболел. Приехал, снял с себя свитер, и мне стало намного легче. Он говорит, ну это у тебя свитер, говорит, да, я тебе почищу. Я говорю, как, вот так по телефону? Он говорит, да, чего? И почистил. Ну как, говорит, почистил? Я говорю, да, свежий ветер пошел. Он говорит, брось заливать. При чем тут свежий ветер? Я говорю, ты что думаешь, что ты только один экстрасенс? Я пока лазил вот по этим своим разломам, по всем этим полюсам, я тоже кое-чего научился чувствовать. Вот. А это верный признак, значит, вот совпадения. Свежий воздух – это вот благоприятный полюс для человека. Я когда-то со школьниками факультатив вел, мы просто специально ходили, значит, там шоссе, транспорт жуткий идет. А вот в этом месте такой чистый, свежий воздух. Такой маленький островочек, понимаете? Ну, там есть. И такие островки можно найти и так далее. Ну вот. Ну а потом дальше у нас пошло, так сказать, еще интереснее. Он говорит, ну давай, попробуй, и у тебя получится. Начал там он всякие праздные фокусы показывать. Давай тебе как сигарет сейчас перезаряжу, каким там вот потребляешь. Давай будем безникотиновые сигареты курить. Мы стали курить безникотиновые сигареты. Ну а дальше пошло еще интереснее. А потом мы стали с ним лечить рак. И я под его влиянием скатился на уровень нынешней медицины. Мы стали лечить там, где болит. То есть опухоль, шейки матки, ну, пожалуйста, все, бах-бах-бах, ну все, опухоль начинает рассасывать. Или рак молочной железы, бах-бах-бах, опухоль рассасывает. И все. Проходит некоторое время, и те, кого мы вроде бы спасли от рака молочной железы, начинают болеть раком шейки матки. Вот. Ну, в общем, в конце концов, я-то понял потом, что мы нарушали элементарно общий биологический закон, о которых я твердил, сам говорил, и сам же не понимал, что я говорил. Ну, у каждого, наверное, есть участок садовый, у кого даже нет, тот те знает, что для того, чтобы увеличить плодоношение яблок, надо обрезать плодоносящие ветки, спровоцировать угнетение яблони, и тогда она сразу даст много-много плодов. Правильно? Вот, убейте опухоль, и она тут же вам вместо одной даст 8. Вот что делает современная хирургия, не моргнув глазом, когда вырезает. Вот. Но об этом я поговорю немножечко попозже и более подробно. А сейчас я хотел, чтобы сказали другие люди, которые болели заболеваниями, даже несколько повеселее, чем рак молочной железы. И прежде всего я хочу предоставить слово Наталье Ивановне Удаловой, которая совсем недавно плакала. Сегодня. Да, пожалуйста. Мне очень тяжело говорить, потому что я вся переполнена теми переживаниями, которые выпали на мою долю в последнее время. Несколько месяцев назад врачи не поставили диагноз. Сидящие здесь, может быть, поймут. Миелорикоз, опухоль крови. Прогноз, вы сами знаете, неблагоприятный. И надо понять меня и моих близких, и отчаяние, которое нас охватило. Но совершенно случайно я прочитала в газете «Труд» статью о Валерии Евгеньевиче. По его совету купила книги, прочитала их от и до, появилась масса вопросов и, конечно, неверие в то, что такое вообще может быть. Вылечиться и прочее. Позвонила ему, и я скажу только одно, что он вылечил меня за 2 недели. Когда он мне сказал об этом, я не поверила. Сказал, что такого просто не может быть. Я и сейчас нахожусь еще в таком состоянии, что он, не знаю, как вам объяснить. Я ему сказала, пока я не сдам анализ крови, я не смогу все равно победить. И вот я перед вами, анализ крови получен. Прекрасный анализ крови. Как бы у меня не было до этого вообще. Мне очень тяжело говорить. Я просто не верю в то, что я могу жить, буду жить. И значит, с этим я и даже...
знаю, он вышел там из зала и пропал в небытие. Левон Андреевич Бегларян. Вот все-таки он здесь. Замечательно. Так, это вот человек, который у нас доктор физико-математических наук. Вот, работает он в Шатаринском институте, если я не ошибаюсь, да? Да. ЦИМИ. Вот. Ну, Левон Андреевич сам расскажет, значит, как, на какой почве мы с ним познакомились. Вот, познакомились мы с ним на нашей русской почве. Вот. Значит, в Москве. У нас просто дети вместе учились, и у него есть прекрасная дочь, которая училась в одном классе с моим сыном. Вот. А я у них был, как я острил, классным папой. Значит, я их водил там на всякие бассейны, там еще куда-то. Поскольку я литератор, и время у меня свободное есть, в отличие от работающих мам, вот я их в бассейны сопровождал и так далее. Ну, а потом даже на радио возил. Да? Добрый вечер, дамы и господа. Я благодарен Валерию Евгеньевичу за предоставленную возможность здесь приветствовать его и поблагодарить за нашу дружбу с ним, за вечера, за ночные нам с ним беседы. Я сегодня хотел бы несколько слов сказать, так сказать, в двух ипостасях, и как человек, занимающийся научными исследованиями, и как пациент Валерий Евгеньевич. Вы знаете, открытие, которое сделано Валерием Евгеньевичем, оно, в общем-то, на самом деле является эпохальным. Потому что это открытие, по сути дела, является одним из важнейших звеньев, восстанавливающих наше целостное представление о материи. По сути дела, Валерий Евгеньевич закончил работу, начатую нашим великим соотечественником Чижевским. Значит, открытие о кольцеобразных структурах материи, которые лежит в основе от того, что сделал Валерий Евгеньевич, позволило ему, как блестящему не только ученому, но и блестящему инженеру, это фундаментальный принцип положить в основу различных прикладных наук. И в частности, как одна из, так сказать, прикладных наук, это то, что Валерий Евгеньевич этот принцип замечательно применил, в частности, в медицине. Здесь, безусловно, в медицине, так сказать, то, что он делает сейчас как медик, здесь, с одной стороны, это, конечно, фундаментальный принцип, с другой стороны, это, конечно, его попытка охватить человека как человека в целом. Теперь как пациент. Год тому назад у меня случайно стало болеть нога. Ну, естественно, как и все, я не обратил никакого внимания. Но это привело к тому, что через 2 или 3 недели я просто перестал ходить. Весь боль и все. Обратившись в поликлинику, ну там тоже они посмотрели, сказали, что, в общем, я здоров, ничего страшного нет. Но нет ничего страшного, тем не менее человек не может ходить, потому что болит нога. И так продолжалось порядка 1,5 месяцев. Предложили разные курсы лечения, там, магнитом, еще кое-что, но ничего не помогло. Мне, честно говоря, просто было совестно отвлекать Валерия Евгеньевича от его занятий, потом очень трудно дозвониться до него, в это время он как раз активно лечил раковых больных. Но, наконец, я все-таки через 1,5 месяца дозвонился до него, уж сказал ему, что вот такое дело. Он говорит, как раз я сейчас занимаюсь такими проблемами. И, значит, Валера, по сути дела, вылечил меня в течение 1,5 недель. Вся процедура лечения заключалась в том, что им была заряжена соответствующая огненная вода, как он называет ее. И я ее принимал как микстуру. Вы знаете, через 1,5 недели
по сути дела, я забыл о всяких полях. Сейчас хожу, и нет никаких проблем. Я благодарен Валерию за его титанический труд, за его, в общем-то, по сути дела, отношение, за его отношение к людям, за все то, что он, в общем-то, бескорыстно пытается сделать в науке и для людей. Спасибо большое. Второе. За все в этой жизни надо платить, как говорю я, хотя бы деньгами. И это все ложь и байки. Ах, вот он экстрасенс, он стал деньги брать и потом помирать начал. Помирают врачи, помирают экстрасенсы не от этого, а от того, что они вашу грязную энергию берут на себя. Вот и все. Значит, поэтому я лечил бесплатно, многих лечил бесплатно. Это, как правило, очень плохо кончается. Потому что люди, ну, мои приятели, лучшие друзья, вон за кулисами жена стоит, ты ей хоть холм на голове пиши. Ничего не, она будет делать по-своему. Я ей говорю, нельзя так, нельзя, понимаешь? Нельзя тебе это платье, тебе вот эту пищу есть нельзя. А я хочу. Я говорю, ну в твоих же глазах все происходит. Вот у меня был полковник из Дубны, больной. Я сам был больной, я из-за этого раком болел. Из-за того, что вот звонили люди больные. И вот это я все получал, накапливался. А у нас практически каждый второй заражен той плесенью, тем грибком, из которого развивается рак. Вообще это очень сложное такое симбиотическое образование. Сейчас я схему покажу, нарисую. Это, ну, это может быть вам и не очень интересно, так сказать, это научный, так, более специальный разговор. Вот. Но все дело в том, что значит вот я, когда я прочистил, так сказать, по-настоящему свое тело и стал экстрасенсом, я получил другой метод познания, интуитивный. Он нашему европейскому мышлению несколько непонятен. Как это можно так? Между тем, абсолютное большинство каждый день этим методом пользуется. Они включают телевизор, потом переключают. Говорят, это я смотреть не буду, это мне не нравится. Как? На каком основании? Ты же и 10 секунд не пробовал этой передачи, а сразу все определил. Меня сын спрашивает, говорит, как хоть ты по одному абзацу суешь, а статья целая? А вот потому и сужу. Это и есть опыт. Есть это и есть интуиция. Я в части вижу целое. Или женщины там, допустим, пальто там примеряют, да? Это не идет, это не идет. На каком основании? А на основании того, что это заблуждение, что мы думаем мозгом. Что память у нас где-то там вот есть какой-то отдельчик там и загружается. Мы думаем всем телом. Я вам говорю просто, как вы думаете, чем думает наркоман Марадона? Ну, футболист знаменитый, знаете, да? Который на 50 метров отдает точно пас в ноги или на ход. Он что, головой думает? Компьютером? Он думает ногой. Эта нога учитывает все. И направление ветра, и расположение игроков, и чего угодно. Это есть интуитивный способ познания, хорошо известный новостям. Но нам кажущийся странным. Так вот, когда я стал работать этим интуитивным методом познания, то для меня открылся удивительный совершенно мир. Вот. И я все-таки решил эту проблему. Когда я предлагал вот эти 300 миллиардов долларов для начала заработать. Только лишь путем создания хорошей научной технологии. Когда правильно расположена больница, на холме, в низине реанимационное отделение расположено. Когда ведется статистика по домам, вы в книжках там прочитайте, опять не буду об этом долго говорить и так далее. Но это все был звук пустой. Мне говорили, давай, вот ты предъяви исцеленных людей. Ну давай, вот кого ты вылечил? Я говорю, ребят, ну я же не обязан вообще лечить. У меня же диплом учителя, а не медика. Это у вас вот там, сколько их там, я не знаю, врачей, миллионы.
А они ко мне обращаются за помощью. Говорят, дорогой Валерий Евгеньевич, я вот доктор медицинских наук, помогите мне, пожалуйста. Я говорю, хотя бы этого не писали, чтобы молчали. Знаете, я денег от общества за исцеление не получал никогда, ни от кого. От общества, от государства, понятно? А вот те люди получали. Другое дело, что гроши, копейки, но получали. Они соглашались и на этих условиях работать. Пожалуйста. С них и спрашивайте доказательства. Спросите с них, почему в нашей стране ежегодно заболевает раком 700-800 тысяч человек. Но академик Блохин уже не президент Академии медицинских наук, а у нас президент, товарищ Покровский, большой специалист по СПИДу. А СПИДом в этой стране, по статистическим данным, болеет 15 человек. А у нас это теперь главное приоритетное направление научное. Так вот, значит, выйдет человек, значит, опять подставной. Я никому ничего не собираюсь доказывать, понимаете? Значит, предъявлять справки о том, что я не верблюд. Я это уже достаточно много и долго делал. Во-вторых, все то, что я делаю, это проверяемо. Не верьте, проверьте. Пойдите, возьмите и сдайте анализы до, сдайте анализы после. Я тут совершенно ни при чем. У меня нет своих больниц, у меня нет, ну и так далее. Понятно? В общем, а если кому надо доказать, что я верблюд, тот докажет. Напишет очередной какой-нибудь пасквиль. Слава богу, уже на меня вот появился недавно один. А то я 3 года вообще, так сказать, незамечаемый был. Вот теперь хоть какие-то пасквили стали писать, то хорошо. Значит, рак я лечу так же, как и все остальные болезни. Вы сядьте, пожалуйста, куда-нибудь. Вот там место есть свободное. Вот там. Вот одно свободное. Вот здесь свободное место. Так вот, рак, у меня однажды женщина одна, вот я не знаю, тут учительницы были, она меня что-то спросила какое-то сложное заболевание, я этой латыни не понимаю, я говорить не могу повторить. Значит, я говорю, для меня вопрос звучит ваш приблизительно так, как вопрос к портному. Вы что, не только кроите, не только шьете, но и пуговицы пришиваете? Я лечу рак, так же, как лечу все остальное. Путем очистки человеческого организма. Путем изменения его энергетического поля, энергетического проекта. И как воздействие на него изнутри, путем своей мысли, путем своих команд, так и снаружи. Применяя то, что изложено в книжке. И создав вот этот комплексный метод, он и позволяет лечить любое заболевание, даже без переезда. Я бы с удовольствием лечил людей только с помощью переезда. Потому что это все-таки намного дешевле, чем мои экстрасенсорные усилия, чем человеку объяснять, вот это одень, а это не одень, вот сегодня ходи в трусах, а завтра ходи без трусов, и так далее, и так далее. Понимаете? Это каторжный труд, это очень тяжелый. Но тем не менее. Значит, в основе этого лежит открытие, сделанное академиком Казначеевым, тогда он еще не был академиком, в Новосибирске, в 1965 году. Тогда Казначеев взял несколько шаров, в которых были запаяны колонии бактерий. Шары были расположены на очень большом расстоянии друг от друга, никаких контактов. И в один шар ввели вирусы. Сдохли бактерии в этом шаре и начали дохнуть во всех других шарах. С 1965 года вся медицина проходит мимо этого факта. Об этом говорится только в книжках по экстрасенсорике. Там или каких-то еще других, вот типа аномалий, там так далее, так далее, так далее. А за этим же весь факт. Вот вы там все слышали, энергетический вампир. А это не вампир. А вот Кашпировский он такой, а Чумак он такой, сякой. Ну, во-первых, скажите спасибо тем, кто вас хоть так или иначе лечит. Прежде чем вообще счета-то предъявлять, себя спросите, что вы для них сделали, что вы им дали. Это первое. Вот. А второе? А второе, то, что мы все сообщающиеся сосуды. Вот те шарики,
Понятно? И если один начинает дохнуть, то начинают дохнуть и другие. У Хемингуэя, помните? Никогда не спрашивай, по ком звонит колокол. Он звонит по тебе. А в Грузии обычаи прекрасные, знаете, когда старый дед помирает и собирается вся родня, молодые около него, и дед встает со смертного одра. Что в это время происходит? А то же самое. Они начинают дохнуть. Вот там проходит сеанс Кашпировского. Только вся семья собирается, все, и дохнет. Они создают поле. Поля эти видимы. В 1938 году вот в этой стране супруги Киргелян сфотографировали лист березы в токах высокой частоты, 200 тысяч герц. Потом взяли листик так, жик, и отодрали кусочек. И снова сфотографировали. А на березе продолжал, то есть на фотографиях оставался тот же самый лист березы. Потом началась война. Очень многим бойцам поотрывало ноги. Но они, тем не менее, говорили: сестра, почеши, у меня между пальцами чешется. У него ног нет, а у него между пальцами чешется. Что там у него между ног чесалось? Так вот, то же самое у него чесалось. Вот тот надорванный лист березы у него чесался. Я вам расскажу, как я открыл биополе, я назвал тогда это душу. Я читаю книжку Брусиловского, значит, по эмбриологии, жизнь до рождения. И еще в конце прошлого века, значит, проводился такой эксперимент. Брали 2 тритонов, серого и белого, или черного и белого, для контраста, чтобы было виднее. У эмбрионов тритонов. Вырезали эпидерму, клетки, в которых потом должна была развиться кожа, и сажали посреди нервной ткани. А этот кусочек брали и пересаживали в другое место. Что получалось в итоге? В итоге, если зародыши были молодые, тогда эти клетки начинали дохнуть. Если зародышу было уже дней 18, то посреди нервной ткани развивалась кожная, а посреди кожной нервная. Почему? Да потому что вот этот энергетический проект сохранялся. Понятно? То есть вот то эфирное тело, аура, как хотите называйте, понимаете? Если она у вас испорчена, я всем объясняю простые вещи, говорю, вот организм работает так же, как строители. Вот архитектор нарисовал косое здание, и вот они строят, пока центр тяжести не уйдет за основу опоры. А дальше что происходит? А дальше происходит вот что. Здание рушится. И до тех пор, пока не будет исправлен проект, работа строителей абсолютно бесполезна. Более того, она вредна. Лекарства. Значит, кто-нибудь когда-нибудь думал о роли лекарств? Я вот в основном чем занимаюсь? Это я вывожу из людей лекарства, точнее яды, которые остались после лекарств. Каким образом? А таким. Каждая фирма выпускает свое лекарство, проверяет свое лекарство, правильно? Причем одна фирма делает лекарство в Америке, где одна электромагнитная ситуация, другая делает в Китае, правда? Где совершенно противоположный. Ну, может быть, кто-то читал уже, допустим, у нас закупили очень много порошка против тараканов в Китае. Привезли сюда, тараканы его жрут с большим аппетитом. Почему? Да потому что у нас живут не китайские тараканы. И они выросли не на китайской воде. Понятно? Да. Так вот. А у нас обвиняют китайцев, что они нам там порченый порошок подсунули. Так вот, дальше идем. Теперь представь себе врача. Вот он садится, смотрит. О, американское лекарство. Ну что вы. Так, ну и китайское у них тоже медицина неплохая. Так, ну еще что? А, вот народное средство. Болиголов. Тоже будет хорошо. И раз. Вот так вот, все в одну кучу, да? А потом сестра смотрит. Ага. Так, как врач прописал, на первый, второй, третий. Или больной принимает, да? Ну какая разница? Ну что там? Сначала одну таблетку проглотил, потом другую. Сначала синенькую, потом красненькую. А может наоборот. Сначала красненькую, потом синенькую. Правда? Ну это же все равно, правда? Сначала выпить молока стакан,
А потом квашеной капустки поесть. Ведь квашеная капуста хорошая, правда? И молоко хорошее. А что вместе? А вместе нельзя. А лекарства, оказывается, можно. А я ем. Тоже нельзя. Совершенно верно. И вот так вот сплошь и рядом. Значит, мы находимся в плену очень массы всяких ложных представлений. И эти представления, до тех пор, пока они не будут сломаны, вылечить кого-либо невозможно. Потому что болезнь действительно, как говорила церковь раньше, дается за грехи. Грех в переводе греческого означает неправедный путь, ошибочный путь. И все, и больше ничего. Исправь свой путь, и будет все нормально. Ага. А кто этому ребенку химкомбинат-то построил под носом? Я знаю, я эти реплики слышал. Я выступал в Белой Вороне год назад. Мне женщина написала, говорит, что вы, говорит, вы за грехи говорите? У меня родителя в 1937 году расстреляли, а я в детдом попала. А я ей написал, а кого ваш родитель в 18-м, 20-м расстреливал? Это очень хорошо смотреть на мир изолированно и отстраняться. Ах, это не мое, а я тут ни при чем. При чем? Если ребенок плюет на пол, ему бьют по губам. В том числе может бить папа, директор химического комбината, завод которого ежегодно, то есть ежесекундно выплевывает в атмосферу миллионы тонн всяких гадостей. Автомобиль которого ежедневно отравляет десятки и сотни людей, проезжая по улицам. Правильно? И папу никто по губам не бьет. А папе вешали раньше звание Героя социалистического труда, а сегодня он большой бизнесмен. Так вот, болезни даются только в наказании за грехи. Но, как всегда, как говорила моя бабушка, умному человеку все на пользу, дураку все во вред. Так вот, значит, если кто-то заболел, значит, есть над чем задуматься. Сейчас я вам покажу, как задумался я. Значит, вот эта схема. Я ее не успел, так сказать, дорисовать. Но тут важно понять другое. Значит, Василий Дмитриевич Захарченко, я надеюсь, опубликует в журнале «Чудеса и приключения» статью под названием «Не убивайте глиста» или «Предупреждение экстрасенсов». Значит, вот симбиотические... Значит, что такое симбиоз вообще? Что? Не надо. Спасибо большое. Не надо. Пока не надо. Все. Значит... Ну, какую службу? Я покажу, не волнуйтесь. Значит, я просто, он вовремя, спасибо, что он вышел, так сказать, и вовремя меня осел. Я самое главное забыл, так сказать, вам сказать. Что такое симбиоз? И кто такой Чарльз Дарвин вообще, понимаете? Вот. Чарльз Дарвин — это человек, который ввел человечество в величайшее заблуждение, но он сам себя, естественно, ввел, он не нарочно это сделал. Как всякие ученые, так сказать. Все развитие идет через заблуждение, бесконечную цель заблуждения. Вот. Но он выдвинул принцип естественного отбора, да, что все враги, так сказать, и вот выживает сильнейший, да? Вот 4 миллиарда лет существует Земля. Ну, за 4 миллиарда лет, неужели в этом соревновании так и победителя не нашлось? Наверное, кто-нибудь один победил. И вот, я не знаю, там сосна бы победила, там, или львы. И вот жили бы одни львы, сосны, там, ну или человек, вот он к этому тоже стремится победить. Вот будет один человек, больше ничего. А на самом деле это величайшее заблуждение. Как я уже сказал, все живет в постоянном симбиотическом обмене. Это не только я сказал, это до меня Докучаев говорил. О том, что нет отдельных деревьев, есть лес. Вы видели когда-нибудь, значит, чтобы вот грибы росли без деревьев? Правда, такого быть не может. Но на самом деле деревья без грибов тоже плохо растут. Вот. Есть вот
березка, есть елочка, есть грибок. И живут они по принципу «твой яд, мое лекарство». Понятно? Значит, возникает симбиотический обмен. Значит, на этом основано все на свете, в том числе и любовь. Значит, почему вот красивая женщина вдруг влюбилась в какого-то маленького страшного уродца, понимаете, да? А потому что его яд, ее лекарство. И это умозрительно не объяснишь, потому что это происходит на невидимом энергетическом уровне, понимаете? И почему люди начинают изменять друг другу или ссориться? А у них несовместимость полей возникает. Там, когда космонавтов уже есть прибор, который позволяет там 2 пальца приложить и определить, совместимы поля или несовместимы. Я предлагал это, между прочим, установить в дворцах бракосочетания, так сказать, вот такую машинку. Экономический эффект огромный, но все смеются, думают, какая глупость, правда? А испорченная жизнь не глупость, правда? А это и есть грех, это и есть неправильный путь. Изначально неправильный путь. Чем он кончается? Ну так вот, вот этот симбиотический обмен, поэтому, когда говорят, вот возбудители заболеваний. Да нет там возбудителей заболеваний. Наш организм внутри покрыт лесом. Лесом, понимаете? Там и березки растут, и елочки, и сосны, и грибочки. И на грибочках плесень растет. Понимаете? Грибы, бактерии, лишайники, вирусы и так далее, и так далее. Возникает очень сложная картина. Причем они живут не так просто, они живут там, где им хорошо. Так же, как лес, он же не везде растет, правда? И береза в лесу растет не везде. Я вот на той же улице Воровского показывал, говорю, поглядите, у нас все деревья всегда любят сажать в один ряд. Вы где-нибудь в природе видели вообще такое? Чтобы деревья в лесу росли вот так вот, в линеечку. А теперь поглядите, вот вы сейчас выйдете на скверик, на любой деревья, посмотрите. Их сажали в одно время, да? Одними руками практически. От одного общего дерева, да? Родители были общие. А одно стоит, другое, все. Вот она роль места, роль несовместимости. И главное, роль отсутствия симбиоза. Почему в садах надо все время удобрять? Не задумывались? А потому что там симбиотического обмена нет. Яблоню яблони взять нечего. Понимаете? Поэтому и растут какие-то другие деревья. А мы их, сорняки, так сказать, рубим и так далее. Хотя сорняки это грязь, действительно. Потому что грязь это все то, что не на своем месте. Вот все, что не на своем месте, это грязь. Вот я сын когда-то воспитывал, диалектики учил. Я говорю, вот морковь это сорняк или не сорняк? Ну, вот он сначала не попад отвечал, а потом говорил, вот смотря где растет. Если среди моркови, то не сорняк, а если среди огурцов, то сорняк. Понятно? Ну так вот. А теперь пойдем дальше. Вот что у нас получается заболевание. Значит, вот тут условно обозначено. Значит, это глист. Вот этот оранжевенький квадратик такой, красивый. Это земля-матушка. А это вот желудок и кишечник человека. И вот они все находятся в симбиотическом обмене. Но вот стоит этот симбиоз нарушить, лекарством, отравлением, там, глиста убить. Так, с благими намерениями. Значит, как я уже говорил, у глиста остаются детки. Ну, тут я взял только одну вот женскую веточку. Значит, эти детки уже жить не могут, так как жил их родитель. Они несовершеннолетние. И тогда эти детки начинают вторгаться в мышцы, жить там, где им хорошо, и в кровь. Это отдельно поговорим. Значит, а дальше, значит, если этих убить, то возникает вот здесь одно заболевание под названием саркома, рак мягких тканей. А вот здесь рак кости, вот это вот кирпич там, вот этот в желтом кружочке. Понятно? Значит, а дальше я, так сказать, начал вот убивать, дальше пошел таким путем. Вот я сейчас убью возбудителя саркомы. Убил возбудителя саркомы. Человек начинает болеть малярией. Убил малярией, он будет болеть тифом. Убил тиф, он будет болеть холерой. Убил холеру, он будет болеть чумой, бубонной. Значит, дальше чума легочная, а дальше чума септическая. Не волнуйтесь, чума никому из вас не грозит. Я раньше писал, говорил, что да, вот, так сказать, вполне вероятно, нет, не грозит. Сейчас объясню почему. Посмотрите, вы прочитаете в книжке в моей. В Европе люди болеют
болели чумой до 19 века. Вот вся Прибалтика сейчас такая хилая, если Финляндия, там мало населения. Это из-за того, что там в 14-18 очень много людей вымерло. Помните, Великое княжество Литовское было, да? Литва над Русью была, правда? А где теперь Литва? Над какой Русью она будет? Вот так судьба государства чума решала. Ну да ладно. А вот в 19 веке люди стали болеть холерой. 19 век весь холерный. Чумы не было уже. В начале 20 века тиф. Первую мировую войну вспомнили, да? Вот тиф. Во время Отечественной войны малярия. Много народу мучилось от малярии. А теперь эти люди, ну не эти, а их потомки, умирают от саркомы. На самом деле, что же произошло за это время? А за это время, благодаря тому, что развивалась промышленность, небо стало насыщено углекислым газом, железом, железными парами, а мы стали пить воду, не ту, которую пили наши предки, глупые. Они пили серебряную воду, из осиновых колодцев, из родников, понимаете? А мы из водопровода, нам же проще, легче. Кран открыл, все. А она десятки километров бежала по ржавым трубам. А потом эта ржавчина куда? В тебе. Не только в желудок, а в каждую клетку. А потом вот наши предки дураки, они магнитных бурь не ощущали. А мы ощущаем. Понятно? И поэтому нам болезни вот этой ветки не грозят. Это болезни чистых организмов. Это в какой-нибудь Африке или Латинской Америке, где по-прежнему воду из ручьев берут. Это вот да, там может быть холера и чума. А у нас нет. Слишком грязи много. Но эта грязь ведет в другую сторону. Вот сюда. Так. Значит, вот рак кости. Если убить рак кости, значит, вот начинаются две ветки. Одна ревматизм, туберкулез, гепатит, значит, эрозия, уж там не помню чего, желчного пузыря, значит, эрозия, значит, почки. Ну и дальше СПИД там второй. Так, а вот здесь еще дальше, значит, воспаление легких, воспаление бронхов, значит, воспаление носоглотки, ишемическая болезнь сердца, ревматизм сердца. А дальше пошли вот те болезни, которые никто, ни один компьютерный томограф не обнаружит. Потому что они опухоли не дают, а вирусы живут в извилинах коры головного мозга. И больше нигде практически. Значит, это паранойя, это вирус страха. Сейчас я вам расскажу историю, как я вот одного алкоголика вылечил. Вот и мама его тут присутствует. Она постесняется выйти. Вот. Значит, паранойя. Дальше. Идиотия. Ну, это потеря памяти. Дальше. Алкоголизм. Всеми так любимый, но далеко не у всех наблюдающийся. Шизофрения и мания величия. Так вот. Значит, алкоголизм большинству из вас тоже не грозит. Так же, как шизофрения и мания величия. Значит, этим болеют очень сильные натуры, с очень мощным иммунитетом, в которых он только чуть-чуть ослаб. Поэтому, когда меня спрашивают, лечите ли вы шизофреников, я говорю, с большим удовольствием. Потому что это самая легкая работа. Алкоголика вылечить – одно удовольствие. У меня и тариф пониженный для алкоголиков. Но беда, их всего 10% от тех, кто пьет. А в основном-то люди болеют гипертонией и стенокардией после воспаления легких. Понятно? Дело в том, что у абсолютного большинства тромбы в затылке. Он стакан принял, и ему стало легче. Понятно? Тромбы начинают рассасываться. Значит, прошло некоторое время, опять. Он опять стакан. И замечательно. Вот, и хорошо. А жена его жик-жик, жик-жик. Ты сволочь, ты такой-сякой. Ты гад немазанный и так далее, и так далее. У меня маменька родная, значит, соль делает. Я им, мам, сахар и соль, белая смерть человечества. А мать все солит и солит, солит и солит.
Потом-то я узнал, что есть суррогатные способы защиты организма. Самый быстрый способ законсервировать грибы какой? Замечательно, на соль я вас навел и сразу засолить. Нет, жиром залить. Жиром залить. Знаете, да, берется раз, там, или постный жир, или сало, так сказать, их. Все, и баночка запечатана. Вот так. А теперь ответьте на другой вопрос. Почему в стране, где народ 70 лет голодает, где сельское хозяйство уничтожает как только можно, где так плохо налажено питание, так много тучных людей? 70% с лишним. А, не слышу, не слышу. Защита такая. Понятно. Замечательно. Чтобы не испортить. Сейчас лотерею проведем. Вот Андрей Борисович любит у нас лотерею проводить. Так вот. Все от того же самого. От того, что организм, которому не хватает иммунной защиты, использует суррогатные способы. Он попадающий грибы, плесени обворачивает жиром и создает вот эти жировые бляшки, которые в крови находятся и так далее. Понятно? И за счет этого он защищается. Организм погружает как бы в капсулу. У меня жена, когда я ей рассказала, она вспомнила, как когда-то она потрошила курицу, по-моему. Вот, и вдруг обнаружила опухоль рядом с желудком. Когда опухоль разрезала, обнаружила в ней шуруп. Курица проглотила шуруп, выпихнуть назад не могла. Что она сделала? Она через стенку желудка выпихнула и жирком обволокла. С тем и жила. Правда, уже реагировала на магнитные бури, надеюсь. Вот. Значит, теперь идем дальше. Соль. А вот соль создает отрицательное поле. Вот мертвую воду надо вам сделать, так сказать. Вот можете ее посолить. Вот таким образом. Значит, и за счет этого ревматизм развивается в положительном поле, благоприятно. Вот там, где я показал, вот рамки сходятся, да, вот здесь ревматизм будет развиваться очень хорошо. И в итоге человек, когда создает отрицательное поле, в крови создает, он опять же себя защищает, понимаете? Но никто это пороком не считает. Он соль ест в огромных количествах. А вот если водку пьет, то это порок. Это нехорошо. Почему? Потому что нам беспокойство причиняет. И поэтому, дорогие товарищи женщины, я от имени мужчин, хоть я и не алкоголик, но я вас прошу и поймите, те, кто пьет водку, они, как правило, больные люди. Больные люди. Но не алкоголизм, как вам это хотелось бы. Понимаете? К сожалению, как хотелось бы и мне. А большинство из них или опухоль в правом полушарии, или опухоль на позвоночнике между лопатками, и так далее, и так далее. Значит, ничего страшного на самом деле. Я, конечно, мог бы сейчас еще вам несколько примеров привести или письма зачитать, но ведь вы же мне точно так же сейчас бросите реплику, что это опять я сам написал, это я сам себе прислал, понимаете там? Да. Искал способ защитить иммунную систему. Но не могу же я вот все время, так сказать, вот над человеком сидеть, понимаете, да? И вот ему поле это его выправлять. Я искал какой-то агент, так сказать, такой мощный, который переструктурирует воду. Ну, эффект домино, знаете, да? Надо найти такую фишку, что толкнул, все. Или принцип, это в сказках все написано, между прочим. Надо только правильно прочитать. Репка, знаете, да? Для того, чтобы вытащить репку, надо сначала детку, детки, бабку, и так далее, и так далее. Но самое дело оказывается в мышке. И вот я нашел эту мышку. Значит, я долго думал, вообще водка, что такое водка. Значит, а потом понял, что это огненная вода. Значит, а что наши предки-то так вот это пили вообще? А еще на маяке у меня один дядечка, хороший такой старичок, замечательный боровичок. Он про курение там завели разговор. А он такой еврейской ехидцей спросил, говорит, ежели, говорит, капля никотина убивает лошадь, то сколько же она микробов убивает? Не поняли, да? Повторите? Понятно, да? Ну, я думал, хоть обрадуетесь немножко. Что с помощью никотина, с помощью дыма убиваются микробы. И в древности окуривали, знаете, помещения, там, так далее, и так далее. Это не случайно. Так окуривать полость рта, это та же санация, та же профилактика. А у нас это плохо.
Вот. Выхлопную трубу человеку под нос сунуть, это нормально, это хорошо, это престижно. Вот. А то, что он покурил, это нехорошо. Так, то, что он выпил рюмку, вы вспомните 19 век, там, я не знаю, Гоголя, кого угодно, там Островского перечитайте, какие там наливочки были, рябиновые, там калиновые, такая-сякая, мы их названий не знаем. А это же первое лекарство. Или, допустим, с ртутными парами бороться. Вот я обнаружил, допустим, очень ртутные пары, но это известно. 6 миллионов тонн ртути ежегодно выбрасывается в мировой океан. А потом с рыбой попадает на наш стол обратно, не волнуйтесь. Что отдали, то и получили. Так вот, а эти пары, они уничтожают белки. Вот у нас все страшно любят мерить температуру. И очень мало кто знает, что абсолютное большинство термометров с микротрещинами. Ну, на микротрещины никогда не проверишь. Вы знаете, там как девочка постучала палочкой, если не разбился, значит нормальный. Правильно, да? А микротрещины, они не зачет. И вы все каждый раз вот сюда под нос эти ртутные пары засовываете, очень довольные. Вот. И прямо сразу в носоглотку, там, чтобы все убить. И в итоге, значит, узнаете, что у вас не 36,7, нет, что у вас не 38, а 38,2, правда? Это какая существенная разница, а? Или вы узнаете, что у вас все время 37,1, 37,2. Поразительные знания. У меня вот сейчас лечу в Ярославле мужчину от рака. Там метастазы очень хорошо на ртутные пары реагируют, быстро расти начинает. Врач к нему пришла, больничный продлевать. Я говорил, ни в коем случае не пускайте, она вся, так сказать, в отрицательных полях, в грязи. Нет, она пришла, сказала, что что-то она там делать не будет, но на всякий случай она ему померить давление. Зачем? Человек себя нормально чувствует. Не, ну на всякий случай. Я говорю, ну хорошо, вы узнали, что у него повышенное давление. Дальше что? Что вы можете сделать из этого знания? Ничего. Зато она ему сунула под нос этот самый, как он называется, тонограф, да, значит, и, соответственно, отравила. А мне это неделя дополнительной работы. Всего-то навсего. По выведению его метастаза. Ну и так далее. Вот. Значит, поэтому, ну это уже, наверное, следующая книжка, и поэтому я хотел бы предоставить слово человеку, который хотел меня издать.